Всем здорово, мои ребятки. Не ждали? А я приперлась. Короче, сегодня я покажу скин на Хэллоуин, который стоит, знаете, сколько робоксов? Да-да. Всего лишь там, я уже не помню, сколько робоксов. По-моему, где-то, я не знаю. Короче, поехали. Мы выходим, заходим в аватар. Так, а хотя я покажу вам два скина. И первый скин, это вот такой вот скин. Я его уже показывала, он полухэллоуинский. Ну и поехали дальше. Смотрите, если вам надоел этот скин, то сейчас я вам покажу скин на Хэллоуин. Да, он платный, да, но я вам покажу его. Да, я, кстати, изменила приветствие. Так, где? Вот. Сначала мы берем вот такие штаны. Так, вот эти штаны. Вы думаете, они же светлые? Подождите. Сейчас кофта будет не светлая. Так, загружайтесь. Давай. Так, вот эта кофта. Вот такой скин можно составить. Но смотрите, если вы хотите сделать чуть-чуть испуганную морду, вот, и мы делаем фейс, вот такой фейс сейчас. Загрузится. Это аксессуар, господи. Так, а где тогда, ребята, алло? Где? Так, сейчас, подождите. И, ребят, короче, нашла Classic Faces. И вот это Classic Faces. Вот, такая испуганная морда. Вот. Но, смотрите, если у вас нет робоксов, то я вам покажу дополнительный третий скин. И он совершенно бесплатный. Клоузинг. Потом мы делаем пенс. Пенс у нас, угадайте, какие. Ну, точнее, он... Короче, вы сами все поймете сейчас. Короче, берем вот эти штаны. Они совершенно бесплатные. Вот, и потом мы лезем за кофтой. Ой, да, мы лезем за кофтой. За вот такой вот кофточкой. Так, быстрей. Вот. Вы думаете, наверное, вот это. Ну, тигр же страшный, да? Вы ошибаетесь. Вот это. Ладно, я пошутила. Вот это. Леона. Это же полный рок. А вот как раз таки нет. Ну, это рок. Но если вы... Ну, наверняка ваши там, я не знаю, родные любят смотреть, как его там, фильмы по ночам и так далее, да? Вот. И потом вы такие спускаетесь на цыпочках и такие бу! Но если, конечно, у вас дома есть гитара, и они просто обкекаются, мягко говоря. Вот. И поэтому рекомендую всем. Кстати, вот эти волосы тоже бесплатные, но они не сильно такие хорошие. Поэтому мы делаем вот такой скин. Ну, даже не для Хэллоуина, но это просто дополнительный скин. Ну, такой у нас скин получился. Все совершенно бесплатное. Вот, но я не знаю, где я брала вот эти штаны, поэтому сами их ищите. Все, если вам понравилось это видео, всем удачи, пока. Я вас люблю.